Почему люди скрипят зубами по ночам и как это лечить? Процесс скрежетания зубами имеет свой медицинский термин – это бруксизм. Заболевание проявляется неконтролируемыми спазмами жевательных мышц, что приводит к сжиманию челюсти. И это и приводит к скрежетанию. В большинстве случаев причиной бруксизма являются стрессы, эмоциональные и физические перегрузки, но также могут быть и другие причины, такие как патология прикуса, разрушенность зубов, частичное отсутствие зубов, также несостоятельные ортопедические конструкции. Для лечения изготавливаются специальные индивидуальные капы, которые расслабляют жевательные мышцы и останавливают негативное воздействие на зубы. Также необходима гармонизация режима сна и бодрствования, психоэмоциональная разгрузка, при необходимости ортодонтическое и ортопедическое лечение.